посмотрим, как отбывал Эрик Давидович и как он подстукивал, пристукивал. И все в этом духе. Давай, поехали. Да, значит, на 5-м этаже люди сидят с компьютерами, с телефонами. Поняли? На 5-м этаже люди с компьютерами, с телефонами, с любой вещицей. Чтобы у тебя не отметали телефон и компьютер, в месяц нужно платить 200 тысяч рублей. Это, если что, он сидит в кабинете Короче, у хозяина. Я-то за базаром следить не буду. Я за ним следил уже 20 дней. Целых 20 дней следил за базаром. Подвиг, подвиг, подвиг. Они подвигли, реально. Я 20 дней вел себя нормально. Я любому мусору, бандиту объясню, что я 20 дней нормально себя вел. Особенно сейчас нормально себя ведет, да, по отношению ко всем сидельцам. Вот так вот в кабинетике, рассказывая, что почем. Короче, он ломает ход. Они просто попутали все. А как говорится, если попутали все, значит воняет от тебя. Вот и все. Вот и все, да. И это происходит каждый день. Каждый день. Каждый день. По поводу, там, я первый день заехал, говорю, что вас беспокоит? Я говорю, меня не беспокоит, что тут АУЕ на весь коридор всю ночь. Собаки лают и так далее. АУЕ на весь коридор на всю ночь. Это съемка Сорян, это съемка с бодикама. Так что другой нету. Ну и здесь замазано сверху там курица двуглавая и прочее, все такое. Мне прям претензии посыпались прям вечером. То есть они все общаются. И интересно, почему? Зашел на прогулку, начались угрозы. Угрозы за дверью, угрозы на прогулке, угрозы везде, где только можно. Какой кошмар. Ну вот сейчас это происходит. Это вот начало происходить, то есть они застыли на один день и потом опять начали. Причем я пытаюсь нормально разговаривать с сотрудниками, да, я не жалуюсь, я не кричу. Они, видимо, нормального языка не понимают. Хорошо, будет другой язык. Язык в смысле будет мусорской. Вот вы его наблюдаете, кстати. Значит, сотрудник здесь, принимающий решение, меня с карантина умышленно привел в А разве с карантина могут случайно увезти? Конечно, умышленно. 312-ю хату для того, чтобы там меня разводили на деньги. Там персонажи, которые сидят, конкретно этим занимаются, не первый год, у них здесь эта схема, и, видимо, руководители получают от этого. 12 человек делятся 6 на 6. 6 у тебя добрые, 6 у тебя злые, понимаешь? И каждый день, вот сколько я там был 7 дней, вот каждый день идет психологическая атака, понимаешь? Психологическая атака на бедолагу идет. Они там меня пароли разводили вместе с сотрудниками, которые здесь работают, и потом они меня сюда привели. К ворам привели, понимаешь? Ты что, не понял, что с тобой вор разговаривает? За тормозами орет мне, прикинь? Просто я нахожусь как-то, он стучится в дверь, такой, ты Эрик! Начинают крики вот эти. Обратите внимание, как он разговаривает с администрацией. Свой в доску, братан. Он там насдавал народу. Фу. Шкварил люто. Понимаешь? А знаешь, что за той стороной происходит? Запиши, пожалуйста. Ноги за мобильный телефон. 10 тысяч рублей. Сейчас мы узнаем все таксы. Кто? Секунду. 10 тысяч рублей. Справка по раку. 1 500 000. Здесь есть доктор по фамилии, по-армянски. Мадаян. А? Мадаян. Да, ездит на BMW X6. У вас нет BMW X6? А видите, у кого-то есть. Ездит на BMW X6. Это когда тот, кто справа. Мадаяна, понятно. Да. У нас его сейчас не будет уже, его увольняют. Супер. Значит, не во всех корпусах, но в некоторых корпусах можно без
$50 000 рублей. Если у тебя... сейчас я, блядь, все вспомню, что вижу, блядь, такие интересные. Если, я хочу подчеркнуть, что то, что я сейчас говорю, это человек, который просидел 3 недели. Если у тебя на курке Позорище. Пробыл 3 недели и уже всех сдал. Есть жесть. отмели трубки, то за каждую ты можешь заплатить по 5 и ее вернут. Что у нас? Пока все бьется. Значит, С нашими данными. есть еще одна жесткая информация. Я, конечно, от нее охуел, я сейчас, ну честно. Значит, мы выходим с утра на проверку. Вот мы выходим, вот у нас дверь в камеру, вот мы вышли на проверку. Значит, тут продол. Значит, есть женщины с собаками. Я, я не видел, не слышал, но они так говорят. Да, причем, если женщина с собакой стоит близко, то сегодня типа с ней можно договориться. Это стоит 40 000 рублей. Тебя с ней заведут в хату, и потом тебе вернут. Если она стоит далеко, то она сегодня не работает. Запоминайте расценки, ребятки. Заплатить сотрудникам за нейтральную обстановку в тюрьме. Я не знаю, кому там эти деньги идут. 180 000 рублей. 180 000 рублей, типа, блядь, они посадят тебя в такое место, где тебя кто трогать и разводить не будет. Ты когда-нибудь видел заключенных с часами на руках? Не баландера? С часами? С часами? А баландер что, не заключенный? Заключенных? А я видел. Это... Мы тебя Рожай. сейчас на Кичу отправим, тебя, прям пиши, дословно, мы тебя сейчас на Кичу отправим, тебя 3 будут держать, а 4 будет в жопу. Ну, это он, наверное, про костыль. Костыль волшебный. Золотой костыль Ютуба. Рожай уже, но. А за что? А за то, что ты, блядь, не понимаешь, что это, блядь, тюремная жизнь. Ну, вот, в принципе, и все, что было доступно. Так что, ребятки, так, вот кумир РФ. Такой вот бандит, сиделец и ни разу не стукач. Все, всем спасибо. Будем разбегаться. Делитесь роликом. Подписывайтесь на канал и пишите комменты.